Пробуждают спящих сов. Люди гасят в домах свечи, запираясь на засов. Опять крики раздаются неизвестных голосов, и навеет жутким страхом из окрестностей лесов. И летает в полнолуние читатели за окном. Лишь икона и молитва не пускают нечисть в дом. Это призраки ночные, по рассказам стариков, держат в ужасе исцеление уже несколько веков. Ни чары колдовские, ни клинок, ни острый меч их от злого заточения не способны уберечь. И последняя надежда, что в сердцах людей жила, на посланника с вестями также поглотила мгла. Пробуждают спящий сов. Люди гасят в домах свечи, запираясь на засов. Опять крики раздаются неизвестных голосов. Будет вечно веять страхом из окрестностей лесов. Из темноты следят
Молодцы. Нормально, нормально.